прибыл на второй путь, платформе номер 2. Скорый поезд номер 143, Кисловодск, Москва, прибыл на второй путь, платформе номер 2. Нумерация вагонов головы поезда. Стоянка поезда 19 минут. Выход к поезду по переходной галерее. Благодарю за внимание. Уважаемые встречающие, скорый поезд номер 807 Краснодар, Ростов будет прибывать на пригородный вокзал. Скорый поезд номер 807 Краснодар, Ростов будет прибывать на пригородный вокзал. Благодарю за внимание.